Приветствую вас на канале Ремонт Плюс. Очередной заказ. Студия площадью 32 квадратных метра. Здесь будет у нас все по стандартному, эконом вариант, ничего такого сверхъестественного в этой квартире не будет, не дизайн-проект, обычный ремонт. Квартира под сдачу будет. Это вот одна квартира, и там соседняя у нас то же самое, две квартиры на одном этаже будем делать. Так, в общем, что у нас сейчас? Разводим электрику, дополнительные точки везде. Тут не дополнительные, тут вообще не было электрики, просто один вводящий автоматик, и от него уже подсоединяется все остальное. В общем, делаем электрику всю здесь. Это у нас большая комната, здесь будет шкаф стоять, типа перегородки он будет служить. Здесь будет обои, потолки натяжные. Санузел. Здесь стенку надо будет зашить из гипсокартона 2 слоя. Унитаз с левой стороны, здесь раковина, справа ванна будет. В общем, что еще здесь? По работам, как обычно, плитка, штукатуркой стен, выравнивание будем все делать. Это кухонька такая небольшого размера, маленькая. Здесь будет кухонный гарнитур. Также электрику здесь уже сейчас делаем полностью, вводящие провода для печки, для всех холодильников. Есть балкон. На балконе будем делать гипсокартон. Здесь утеплять нижнюю часть под окном и зашивать гипсокартоном. Полы будем выравнивать. С этой стороны будем штукатурить стены. И вот эти тоже стенки боковые тоже будут штукатуриться и потом краситься. В общем, вот такая вот небольшая студия. Сейчас электрики заканчивает. Привозим материал строительный, начинаем сантехнику, малярные работы делать. В общем, здесь одна квартира, сейчас там соседняя покажу, такая же, только с другой стороны, там санузел с левой. В общем, тоже в соседней квартире закончили электромонтажные работы все. Вывели все подрозетники, розетки, выключатели. Тоже завтра материал приходит сюда. И начинаем работу. Это вторая квартира, соседняя. Продолжаем работу на студиях. Так, сделали, что мы уже здесь зашпаклевали стены все. Штробы все замазали. Из-под электрики, из-под кондиционеров. Подрозетники все стоят. Здесь у нас тоже уже готов коридорчик этот. Кухонная зона тоже вся готова. Зашпаклевали, поставили уголки. 2 новых с этой стороны и с этой стороны. Установили. Откосы у нас на окна тоже зашпаклеваны. Так как вариант у нас эконом, сюда на откосы будет клеиться обои. Вытяжку надо будет переделать под потолок. Сейчас должна приехать плитка. Будем начинать уже работы в ванной. Здесь уже раскидали всю сантехнику. Здесь у нас машинка стиральная планируется. Эту стенку мы зашьем гипсокартоном. Здесь вывели провод под розетку на стиралку. Здесь поставили систему Aquastorage. 2 крана автоматически перекрываются от блока. Еще надо будет установить блок. Поставили проточный водонагреватель. Заглушили на всякий случай вот эти вот полотенцесушителя.
стороны у нас электрический будет холодильничек. Вот в этой зоне у нас будет унитаз стоять. Здесь раковина. И здесь уже будет сама ванна. Стены заштукатурили уже. Здесь под 90 градусов углы, чтобы у нас четко ванна становилась. Вот. В общем, стены зашпаклеваны уже под обои. Зашкурили их. Здесь на балконе также уже зашпаклевали вот эти стены бетонные, штукатурки, которые были. Здесь у нас тоже заштукатурена стена, установлены уголки. Эту часть зашили гипсом, там утеплитель у нас 2 сантиметра. Сделали откосы вот из гипса, где окно. Остались кафельные работы, сейчас самое основное. Материал должны сегодня привезти, и начинаем укладку кафеля в ванной комнате. В этой квартире также уже все зашпаклевали. Все стены уже под обои подготовили. Зашкурили их. Здесь у нас то же самое все. С левой стороны такая же планировка, только с правой стороны находится ванна, а там с левой стороны. Здесь тоже стенку будем зашивать. Вывели тоже под машинку стиральную все. Здесь также установили аквасторож, систему протечки воды, и проточный водонагреватель поставили. В общем, расположение все то же самое, только здесь стороны будет ванна, здесь у нас раковина и также унитаз слева. Зона кухни тоже готова, в принципе, все подшпаклевано под обои. На балконе также все зашпаклевали, эти стенки тоже все так же подготовили, здесь заштукатурили, зашпаклевали стену. Дальше тут трассы тоже замазали все штукатуркой. Штробы из-под сантехники и под электрики все замазали, все заделали. В общем, тоже ждем сюда кафель, будем начинать укладку. Размер кафеля у нас будет 30 на 90, по-моему. Но сейчас придет, покажу, что какой у нас будет кафель на стенах. Так, ну вот все, нам привезли кафель. Вот такой на стену будет идти, глянцевый. 30 на 90 размер. А это будет на пол. В принципе, сочетание прикольно будет. Как раз она у нас идет. 2 плитки сюда будет идти. И сюда 2 плитки уходят. И сюда. Все везде по 2 плитки. И на пол тоже, в принципе, практически очень мало будет швов. Она тем более ректификат. Очень ровная. По качеству хорошая. Это в Бауцентре мы покупали. Это тоже ректификат. Края 90 градусов все. Шов будет 1 миллиметр у нас. Все, начинаем укладку кафеля в ванной. Продолжаем работу на адресе Заполярная 39, корпус 10, город Краснодар. Студии. Продолжаем ремонт в студиях 2. Здесь уже сделали шпаклевку стен под обои. Вот, по всему периметру. Также сделали багет под потолок натяжной. Набили по всему периметру. Это мы заранее делаем. Сначала клеим обои, потом уже натягиваем потолки. Багет набиваем заранее, чтобы не запачкать обои. Вот здесь сделали скрытый карниз. Под шторки будет у нас идти. Здесь идет
Вот, в общем, тут тоже все зашпаклевали, вывели вент-шахту под вытяжку кухонную. В ванной у нас уже готовая плитка. Выложили всю плитку на полы. Пол тоже вот темная такая идет. Ванну установили. Здесь тоже набили багет потолочный. 8,5 метров. Установили ванну. Сейчас поклеим обои, будем устанавливать сантехнику все. Здесь у нас вот люк такой, где у нас все будет в доступе. Здесь полотенцесушитель у нас без розетки идет. Здесь зеркало. Здесь раковина и унитаз. В общем, здесь на балконе у нас тоже уже все готово. Осталось поклеить обои. Сейчас должны привезти кварциниловую плитку. Здесь будет клеевая. Вот, в общем, продолжаем. В той студии сейчас тоже покажу. То же самое все сделано. В этой квартире у нас то же самое. Потолки уже сделаны. Набит багет потолочный. Осталось только натянуть. Здесь также вытяжку вывели. В общем, стены тоже подшпаклеваны все, под обои подготовлены, зашкурены все. Можно клеить. На балконе также зашито гипсокартоном, все уже утеплили. Здесь у нас тоже кафель готов. Потолки набиты все. В общем, завозим сейчас материал оставшийся. Начинаем дальше работать. Так, ну вот закончили студии площадью 28 квадратных метров. Все сделали. Потолки, обои, полы. Как с предыдущего видео видели, мы подготовили стены под поклейку обоев, шпаклевали 2 раза. Здесь на откосы на двери тоже заклеили обоями, зашпаклевали и заклеили их. Установили двери в ванную комнату. Здесь у нас щиток с автоматами новый. Все разделено, все группы, все розетки, все у нас сделано как положено. Здесь будет роутер стоять. Поставили такие вот черные розетки. Решили выделить как бы их немножко. В общем, вот так вот все у нас получилось хорошо, как обычно. С этой стороны сделали вот такие декорные обои, одну стену. Остальные обои сделали такие однотонные. В общем, площадь небольшая студии. Объем работ был не сильно большой. Быстро сделали все. Здесь кухня. Здесь у нас над зоной рабочей розетки. Там подключение будет. Здесь остался провод под печку и под духовку. Здесь под вытяжку идет. С этой стороны будет телевизор. Здесь сделали пару розеток. Откосы на окнах зашпаклевали, покрасили. Также сделали ниши под шторки. Сразу же вот такой профиль идет алюминиевый. Ну, в принципе, не у нас на всех квартирах, мы так делаем. Удобно, не видно, откуда шторки свисают. И гордин не надо никаких уже вешать. На полу у нас кварциниловая плитка толщиной 3 мм. Вот она как линолеум, под цвет такой гранита, как плитка смотрится. На самом деле это кварцинил. Плинтуса решили сделать вот такие вот белые, пластиковые. Вот так, в общем, здесь разогнаться негде. Особо что-то, в принципе, все простое. Квартира под сдачу будет. Здесь вот порожки тоже сделали с кварциниловые.
Здесь сделали выключатель, розетку одну. Тоже утеплили все здесь. С правой стороны под окном у нас гипсокартон с утеплителем. Здесь мы заложили трассы на этой стенке для сплитов, они там зашиты тоже. И зашпаклевали все, поклеили обои бетонные. Здесь с декором такие вот. Ну и натяжные потолки. Здесь у нас две студии таких, соседняя квартира такая же, только ванна с другой стороны. И ванная комната. Вот так. Здесь у нас разделены зоны освещения. Это у нас включается свет. И вторая клавиша включается вентилятор. Также по залу сделали две зоны освещения. Одна клавиша 3 светильника включается. Вторая клавиша остальные загораются. И на кухне отдельно сделали одноклавишный выключатель. Здесь у нас на полу не кварцевая, плитка керамогранит на стенах. Просто керамическая плитка. Такая вот красивая тоже, с разводами. Светлый оттенок. Площадь маленькая, лучше использовать светлые тона. Ну, здесь у нас унитаз, в общем. Здесь раковину установили 60 сантиметров. Здесь у нас 70 сантиметров ванна по ширине. Длина ее 1,70 метра. Ну, вот такие поставили недорогие экраны. Складывать что-то под ванну можно. Ну, и так что-то там сделать. Это самый экономный вариант. Если делать из кафеля, это все будет дороже. С этой стороны у нас полотенцесушитель такой вот черный. Здесь будет машинка стиральная. Розетка есть, подвод воды тоже вот сделал уже. Что мы тут еще сделали? Сделали проточный водонагреватель аристоновский, хороший, 8,8 киловатт, по-моему, и поставили систему Аквастора, чтобы наводящие краны. То есть 3 датчика идет, вот там вот внизу один датчик лежит. То есть это замыкает, если протечка идет, они замыкают и перекрываются вот эти краны центрального водоснабжения, холодные и горячие, автоматически. Вот блок идет, подсоединяется, к ним датчики, к нему идут 3 штуки. Один здесь у нас, один вот там под унитазом спрятан, и один на кухне еще находится. Вот, в общем, вот такая вот плитка красивая, размер плитки 80 на 25, ширина ее на 80, высота 25. Вот, здесь у нас вот такой вот небольшой полочка получилась, что чуть больше проем, не проем, а ширина подвала. Здесь замазали все герметиком силиконовым. Плитка устанавливается на ванну, никаких бортиков, ничего не используем. В общем, вот такая вот красивая ванна получилась. В потолке натяжные потолки, 3 светильника. Вполне хватает для такой небольшой ванны. Здесь у нас все вровень, без переходов. Здесь пришлось поднять полы в уровень, стяжка с этой стороны, чтобы у нас все единое полотно было. Вот, в общем, очередной ремонт закончен. Здесь тоже у нас ниша под шторки сделана. Ну и сейчас покажу ту квартиру соседнюю. Такая же планировка, планировка маленько другая, там с левой стороны ванна находится. Вот следующая студия, соседняя квартира. Все то же самое. Также на полу кварцевая плитка. Стены пошпаклеваны 2 раза, поклеены обои. Также только с правой стороны сделали декор. Обои с декором. На потолке также 6 светильников, натяжные потолки. Электрика также вся новая. Введена, все сделано, автоматы все расключены на каждый приборы, на розетки, на выключатели. В общем, тут все то же самое, также розетки в такой же зоне находятся, как и в той квартире.
Здесь вот вытяжка сразу же под потолком сделана, остается только кабель канал вентиляционный воткнуть от вытяжки, и все будет подключено и работать. Здесь также ниши под шторки сделаны. Все так же самое пошпаклевано, покрашено на откосах. В общем, на балконе также порожки все сделано. Идентичная квартира, такой же ремонт. Также свет включается. Тут также все зашито с утеплителем. Здесь заштукатурены стенки и поклеены обои. В ванне все то же самое. Такая же ванная комната. Плитка один в один. На полу такой же керамогранит черный. Такие же зеркала с подсветкой. Также полотенцесушитель. Здесь тоже установили систему Aquastorage. Вот блок висит, краны передвижные и водонагреватель такой же рисоновский. Также 3 датчика поставили здесь для утечки. Все то же самое засиликонено, все замазано, все аккуратно, нигде ничего, никаких щелей нет. Все будет хорошо работать, ничего нигде не будет протекать. На потолке тоже натяжные, сделано 3 светильника. Ну и смесители черные вот такие сделали с розетками. В принципе, неплохо смотрится. Здесь будет стиральная машинка, вот здесь подсоединяться. Полотенчик такой же черный. В общем, все готово. Можно заселять людей, сдавать квартиру. Одну и вторую. Очередной заказ готов. Если вам надо сделать ремонт, обращайтесь, посчитаем. Все вам расскажем, что как удобно сделать, подскажем, спроектируем, где должна стоять мебель, подскажем, как правильно сделать, где розетки, где выключатели разместить, как лучше. В общем, подписывайтесь, обращайтесь, сделаем вам ремонт.